Чем еще бы заняться? А давайте поговорим. Поговорим, а то я как-то все сам с собой хожу, разговариваю, а тут с вами поговорим. Поговорим. О чем поговорим, о чем? Вот давайте о себе. Я о себе, вы о себе. Вот так и поговорим. Я вот о себе расскажу, а вы о себе. У меня, например, дома есть большой черный доберман, собака, доберман. А у меня дома есть кошка. Вот. Тоже доберман? Нет, просто кошка. Да. Ну, как доберман, кошка, да. А у меня дома есть все собрание Чехова, все произведения. А у меня Чехова нет. Но у меня есть Гоголь, все собрания. А я люблю так Гоголя читать на ночь. И я люблю на ночь читать. А потом под подушку его Да, а положить. утром достал, главу дочитал и на работу. А у меня еще дома есть цветы в горшочке. А у меня Лиана. А я так не люблю их поливать. А мне Лиану поливать нельзя. А мне дома домофон А поставили. мне скоро А у поставят. меня там комната. И у меня. А у меня евроремонт. А у меня просто ремонт. А у меня. Извини. Я ничего не могу придумать. Первый раз. Я обычно всегда что-то придумывал. Да со всеми бывает. Нет, Ну ты не волнуйся, расслабься. Дыши. у меня не получается. Я действительно со всеми получалось всегда. Что страшного? Давай я тебе помогу. А как? А у меня нет машины. А у меня есть машина, черный Ауди. А у меня дедушка А воевал. у меня бабушка. А у меня дома игрушки мягкие. А у меня гитара есть. А у меня А у фортепиано. меня слуха нет. А у меня есть, я А у научу. меня любимый цвет красный. А у меня А у черный. меня есть патефон. Ты невероятная женщина. Завтра с тобой я не разговаривал еще ни с кем. Мне особенно про домофон понравилось, надо повторить. Это было что-то. А у меня... Извини.